Я вам прочитаю подборку текстов о том, э, вот мы сейчас живем уже ну, после совершившихся событий, скажем так, и все закончилось благополучно и хорошо в нашей стране, а могло быть по-другому, так как это было уже в истории. Подборка написана до э, событий, скажем, и никаких революционных мемов не содержит. Не пугайтесь сны секретаря ООН. Их или наш пули запутались ружья хуля. Жидкий закат расплескался красками многих таких перепачков. Кто-то за облачный выкурил пачку, пеплом усыпав поля. Двое последних дерутся указками, как однажды Пока не вошел учитель и крикнул к стене. Потом исправился, но не был услышан ни здесь, ни свыше, Сквозь полчища хохот, надвигающегося извне. Летит бомба, 62 мегатонны. Радуясь нетронутому пейзажу и свободе обретенной, Шлет привет независимому народу Бельгии, Зимбабве или Японии, Просит, чтобы ее такой запомнили. Лежит мина и ждет мина, и ждет, когда час наступит. Щелчком капсуля, за мгновение до испуга, Чтоб сразу забросить в небо Куда уж в землю бренную, В самоходную боеголовку, Обогащенную прошедшим временем. В городе, где С фонарных столбов Связали лбы потухшие, Жизнь, загораясь в глазах, опаляла веки. Даже зерно не стремилось к побегу, Кислород добывали удушья. И лишь иногда подкрепиться, чтобы Запах сырой кости принуждал Маленьких человечков вылезти из утробы. А по весне довольствовались кровью талой. Час ждали. Красиво нам говорили, когда распускаются руки, цветут могилы. На холме засел пулеметчик. врагу врага разорву, все пормо. И порвучит, трупы калится к рву. И по озеру плыли трупы, будто очистки супер, И на дереве трупы висели, как те звери на карусели. Вы не видели мою маму? Хрикнул в очередную яму. Значит, будете моим папой. Кирза подпиленная вместо вылетевшей коробки. Ствол карабина на ось протеза годен, но чуть короткий. Псалом шеи штурбан фюрера с белой пыщей. Смажу шестерни под колено, как обычно. Сначала немку с ног сшибу, И лишь потом отволоку в трущобы. Люблю ли родину свою, а то помню ли милую свою еще бы, Из губ выстреливая с косточками вишенок, В плакатно стены, с дивной стаей балерин, С каждым толчком в нее я все яснее вижу, как вхожу в Берлин. Осенью 42-го Суки эти, люфтваффе услыпали набережную Поцелуями воздушными Но ведь дюжили Правда, теперь бывают судороги От звука хрустящих вафель А вот недавно С любимой гуляя Глянул в небо Падает звезда единственное желание было только бы не сюда. А чего я понять не сумел? Когда в отверстие рамы оконной Ветер насвистывает о войне, То тянет приникнуть к земле, И где рождаются звуки эти, Внутри или вне. Сумрак выждал, наступил, Брат шагнул на брата шибко, В каждом доме состропил, Друг свисал и всех бодрил, Озаряя мрак улыбкой. Природа, приспособившись к человеку, Повсеместно растила петли, Вдруг равнодушные камни песочным пальцетом запели, ДНК человека также произошли проебы необратимые. Туземцы острова Ни-Ебу перестали поклоняться летящему лайнеру. Иные близким на праздники слали красочные петимьи с пожеланиями пуха в земле, ну как минимум бревна в глазу, или просто чертили одну черную полосу. А исключительно для тех, кто... После этого, после всего Затаил надежду Он придет, зарет, утешьтесь Когда и вербы посидеют космами А ветры южные, гонимые ужасом Начнут озерную гладь царапать Тучи выплывут словно из космоса Сбросить молнию в качестве травы Когда секретарь ООН досмотрел сон тут же бросился спасать планету. Дрожащими руками нащупал ноутбук на тумбе и выложил миленькое самосожжение ко всем нациям на ютубе. Казалось, даже баба Яга увидела его у себя в избе. Сразу же доллар упал ниже рубля, и по рубль упасть не успел. Тогда довольный собой секретарь захотел выйти из интернета, но осталось